Хочу рассказать вам о том, что какие-то достижения моей правозащитной деятельности вы еще не знаете, но они, может быть, не такие масштабные, как в горячем ключе, но тоже достижения. Я расскажу, как я добился обеспечения безопасности детям в Краснодаре на фестивальном микрорайоне. Так, как сделал я, могут сделать любые, каждый родители. Абсолютно легко. Подпишитесь, напишите комментарии, поставьте лайк или дизлайк, если вам не нравится. Приходите еще. Школа юридической самозащиты, собственно, для этого и создана. Для того, чтобы вы на моем примере учились, как можно защищать бесплатно и достаточно легко свои гражданские права. Итак, предыстория. Я жил в Краснодаре, дочка училась в Краснодаре в 5-й школе. Это Котовская, 100, адрес Котовского, 100, угол с улицей Парковой, недалеко от улицы Аэродромная и Монтажников. Школа была огорожена таким вот, она достаточно советского проекта. Я еще в 80-е годы учился в школе такого же проекта. Огорожена стандартным, еще, наверное, советских времен забором, который в некоторых местах выломанные палки, пруты. И из-за типа безопасности заварили везде все проходы. Вход только со стороны улицы Котовского. Но входить со стороны... Достаточно большая территория этой школы, 5-й. И со стороны Котовского, вы увидите это на фотографиях, это из Google карт. Есть большая парковка, много напаркованных машин. Кстати, удивительно, но прямо напротив пожарного выхода выезда стоит машина директрисы. Не нарисован, кстати говоря, тротуар. Не тротуар, а пешеходный переход от тротуара, который раньше был нарисован. Теперь его стерли. И машины паркуются практически вокруг всего входа. Ну, увидите на фотографиях. Это все нарушение. И нарушает первое, кто? Это директор. Видимо, нарушает так часто, что это попало на карты Яндекса. Становится ближе всего к калитке. Вход на территорию школы — одна калитка. Что, с моей точки зрения, ужасно, если будут какие-то события. Ну вот, а был второй выход с противоположной стороны от этой калитки в сторону улицы Аэродромной. Его заварили начисто. И на картах, представляете, насколько часто это происходит, если я полез набрать видеоматериала для вас, для иллюстрации, и на картах Яндекса, на панорамах я увидел, как дети перелазят через эту заваренную калитку. То есть это настолько постоянное явление, что даже случайно проезжающий мимо автомобиль Яндекс.Карт зафиксировал лезущих через забор детей. И поверьте мне, я лазил ради проверки, это непростое занятие. Можно упасть очень сильно, там высоко наваренные ворота, чтобы дети не лазили, но дети продолжают лазить. Те дети, кто не мог лазить, выламывали и разгибали прутья в заборе. Их периодически проваривали. Но почему это все происходило? А это происходило потому, что
По улице Парковой вдоль забора школы отсутствует тротуар, отсутствовал. И те, кто шли со стороны улицы Монтажников, должны были обходить школу либо по проезжей части, потому что между школьным забором и проезжей частью там небольшая ширина, около 1,5 метров земли. На вот этом клочке земли парковали машины. Догадайтесь, кто? Правильно, сотрудники школы. Или нужно было идти дальше, переходить проезжую часть, и уже понад домами был тротуар вдоль частного сектора. То есть детям нужно было сделать приличный крюк, либо идти по проезжей части рисковать с собой, либо идти вдоль домов. Тротуара по улице Парковой нет. Там между домами и проезжей частью напаркованы машины. Ну, вы увидите на иллюстрациях. Дети — существа сейчас малоинициативные, ленивые, все время в телефончиках. Поэтому им проще было штурмовать этот забор. Либо выламывать прутья и пытаться между прутьями пролезть. Ну, как говорю, заваривали. Мамы с детьми шли по улице Парковой по проезжей части. Она узкая, эта проезжая часть. Едва-едва на 1,5 машины, а то и на 1 только. Ну, я как правозащитник с опытом, когда дочка пошла в школу, увидел эту ситуацию и обратился к руководству школы. Руководство школы в советских традициях отметило отказом. Отмечу, что руководителем школы является номер 5, Светлана Сергеевна Григорьева. Она была моей учительницей биологии, когда я учился в Краснодаре во 2-й школе. И, ну, как я понял, Светлана Сергеевна затаила на меня какую-то обиду, что будет объяснено в дальнейшем. Значит, когда я жаловался на то, что должен быть тротуар, прекрасно понимаю, что там ставят машины в учителя школы. Парковочка перед входом в школу маленькая. Тем более там часто ставят машины еще жители местные. И кто-то приезжает, забирает детей. Ну, то есть там вообще парковки не хватит. На фотографии увидите. Вот. Светлана Сергеевна пыталась спустить эту мою жалобу на тормозах. Типа, это не наше дело. Мы тут только за школу отвечаем, забор открыть не можем, и вот эту калитку 2, потому что у нас не хватает охранников. То есть она знала, конечно же, она знала, что дети лазят через эту калитку заваренную, но не предпринимала никаких действий. Видимо, ждала, когда кто-то упадет сверху, сломает себе что-нибудь, и тогда начнутся разбирательства. Первое, что я сделал, я зафиксировал все эти нарушения и написал на сайте ГУВД края. Второе, что я сделал, я написал в муниципальным депутатам по этому округу. Третье, что я сделал, написал в мэрию Краснодара. У них есть департамент, который отвечает за дорожное хозяйство. По идее, федеральный орган власти, то есть ГУВД Краснодарского края, должны были зафиксировать, что в этом моменте, в этом месте, около Котовского 100, около забора, вдоль улицы Парковой, не созданы условия для безопасного движения пешеходов, детей. Мэрия должна от них получить предписание и реализовать это предписание, то есть построить тротуар и убрать оттуда припаркованные машины. Директор 3-й школы знала о том, что я являюсь инициатором всех этих жалоб. Я, собственно, не скрывал и наивно полагал, что Светлана Сергеевна мой сторонник, что я борюсь за безопасность детей. Но нет. Как показала практика, она как раз видела во мне врага.
Проходит время, моя дочка продолжает ходить в эту школу, я ее отвожу, привожу. И как-то раз, когда я пришел за дочкой, был 2 класс, кажется, или 3, прихожу туда, перед школой, на площадке перед входом, то есть на вершине ступенек, там есть площадка под крышей, 2 здоровых мальчика, ну побольше, постарше, пытаются у маленького мальчика, помладше и пощуплее, что-то отобрать. Типа устраивать с ним драку какую-то. 2 против 1. Ну, как я человек ответственный, чужих детей не бывает. Затаскиваю эту всю троицу туда, в предбанник в школе, и говорю охраннику: вот эти вот дети устроили перед входом потасовку с этим мальчиком. Да, кстати, идея была мальчика в том, чтобы утащить этого маленького куда-нибудь за угол школы. Я им не позволил это сделать. Прошу охранника вмешаться. Вместо того, чтобы охранник вмешался, установил людей, вот этих детей, которые нападают на маленького, охранник начинает наезжать на меня. Ты кто такой? На каком основании ты мне даешь указания? И так далее, и так далее. Зная, что охранник обязан представляться гражданам, это следует из закона об охранной деятельности. Я вам ставлю ссылку на этот закон. Прочитайте. На конкретный пункт этого закона. Я потребовал от него, чтобы он представился. Вместо этого охранник начал угрожать мне, что я должен выйти, если нет, он вызовет Росгвардию. Проходила мимо зам по воспитательной работе, я ее попросил вмешаться и объяснить охраннику, что, собственно, не со мной надо конфликтовать, а заняться вопросом с этими детьми. И зам по воспитательной работе тоже начала со мной конфликтовать. То есть они 2 против меня. Ты кто такой? Ты дурак, а мы тут начальники и все такое. Фамилия. Ну тут дочка пришла. Я решил бросить эту ситуацию, записал контакты этого зама по воспитательной работе, который все-таки представился, потому что охранника на нем не было никаких, ни ФИО, ни карточки охранника, никого, ни бейджа. Записал ее данные как свидетеля ситуации и ушел с дочкой. Но написал на сайте школы, это возможно, написать на сайте школы обращение школы по ситуации так и так. В ответ я получил информацию, что конфликта не было, что родители всех 3 участников довольны. Это я все сам себе придумал. Что в видеозаписи, я просил подсмотреть видеозаписи, которые бы фиксировали то, что происходит прямо перед входом в школу, отсутствуют, потому что недостаточное количество камер. Меня это очень поразило, что пытаются вообще скрыть сам факт того, что происходит. И поведение охранника, он был прав, если очень коротко. Я тогда начал немножечко злеть от того, что из меня дурака делают. Написал в Росгвардию. Деятельностью всех охранников в России занимается Росгвардия. Она лицензирует эту деятельность. И я вам должен сказать, что по примеру горячего ключа, подразделение Росгвардии, которое называется, как правило, разрешительная система, если это маленький городок, как горячий ключ, вот эта разрешительная система, она в том числе занимается охранниками. И вот в горячем ключе ребята очень отзывчивые, им, конечно, каждый раз не хотелось заниматься разборками с охранниками, но в этом плане в Росгвардии военная дисциплина, и они бросали все свои охотничьи дела с оружием, потому что разрешительная система этим занималась, и разбирали мои конфликты с охранниками. Основной конфликт — то, что охранник не представляется. По сути, какой-то непонятный чувак, непонятное физлицо подходит к вам, форму, естественно, вы можете купить в любом магазине, даже вы, и говорит: я тут главный, я должностное лицо, ты мне должен то-то, то-то, то-то.
То, что он должностное лицо, охранник никогда не подтверждает. Вот сколько бы я у охранников не просил предоставить удостоверение, а в законе прописано именно удостоверение, никто из них удостоверение мне не предоставлял. Обычно показывают карточку охранника. Когда уже потом по моему вызову приезжают полицейские, бывало такое, и они уже полицейским охранники показывают свое удостоверение, то есть мне они не соблаговолили его показать. Вот когда они полицейским показывают удостоверение, я сразу вижу, что это недействительный документ. Нет даты выдачи, нет срока действия, нет там, допустим, каких-то печатей, названия организации. Ну, от балды сделан документ. И что самое интересное, как правило, мои жалобы заканчиваются тем, что мне пишут, что вот тот человек, на которого я жалуюсь, и не был охранником на тот момент, когда я его застал в роли охранника. То есть он то в штат не был оформлен, то не прошел переаттестации. То есть, поймите, охранник не показывает вам удостоверение, потому что они знают, что у них нет правового статуса охранника. Если у охранника есть правовой статус охранника, вот 100%, он вам покажет и карточку, которая у него висит, и самое главное удостоверение. А когда они минжуются, типа, а ты кто такой, на каком основании, вот полиция покажу, а тебе нет, значит у него что-то не так. Ни один охранник не знает то, что он обязан предоставлять гражданам документ, подтверждающий его право быть охранником и требовать от вас что-то. То есть быть должностным лицом. Прямо прописано в законе. Будут соответствующие скриншоты. Дальше. Если, охранник не представляется или что-то вам не нравится в действиях охраны, как мне не понравилось, я написал жалобу в Росгвардию на их сайте и написал жалобу в Департамент образования Краснодара о том, что камеры не работают, не фиксируют то, что происходит перед входом в школу. Заодно написал про проблему, что дети лазят через забор и могут упасть и сломать себе шею с 2-метровой высоты, перелезать через забор. Прям дети ж тоже не особо, не 7 пядей во лбу. Там, где калитка, там ворота заваренные, 2 метра высотой или больше. Но дети лезут через ворота, а рядом забор 1,5 метра высотой, но трава, грязь, дети там не лезут. Они лезут там, где высоко, но чистенько внизу, как раз могут упасть. Так часто лазят, что даже случайно проезжающая машина Гугла или Яндекса зафиксировала эту проблему. Понимаете, настолько часто лазят, постоянно, что это вот случайно попало даже на видео. Я сам удивлен. Я рассказывал о событиях где-то 2013-2016 годов. Вот примерно так. И написав жалобу на плохие видеокамеры, которые не фиксируют то, что нужно фиксировать, написав жалобу на действия охранников, в ответ я получил следующее. Мне написали, что камеры будут обновлены, будут поставлены новые, будет там улучшена безопасность. Такой ответ шаблонный. Охранная фирма написала, что мы привлечем охранника, провоспитываем его, научим и так далее. Пришло извинение. Мою жалобу повесили на сайте администрации Краснодара как образец, как надо жаловаться. Я ее там находил. И свой ответ администрация повесила как образец, как надо отвечать на жалобы. В разделе «Работа с обращением граждан». Клиента своего рода. Вот. То есть я когда-то видел свою жалобу, случайно по поиску находился по фамилии. Написал Панюшкин Краснодар и нашел эту жалобу. В образцах. Значит, поскольку я подтянул, смотрите, Росгвардию, администрацию, департамент образования, непосредственных руководителей этой школы, депутатов разного уровня, городского и краевого я подтянул,
плюс в мэрию писал по дороге, плюс в ГИБДД, в ГУВД край написал, что проблема с парковками перед пожарным выездом. Паркуются машины перед школой на Котовского 100 перед выездом, что вы увидите на фотографии. То есть пожарная машина, если бы она подъезжала, она не смогла бы подъехать, потому что там все запарковано. Прежде всего автомобилем директрисы. И вот Светлана Сергеевна Григорьева, зная, что жалобы пишу я, сделала следующее. Она позвонила моей супруге и сказала, что если Андрей не перестанет, я подключу свои связи, контакты, и вы пожалеете. Просто начала угрожать. И потребовала, чтобы жена перевела мою дочку в другую школу. Светлана Сергеевна спровоцировала конфликт семейный, грандиознейший семейный скандал. Дочку мы перевели не сразу. Мест на фестивальных школах практически нет. Перевели. И считаю, перевели в лучшую школу с лучшими условиями. Дочка выучила 2 иностранных языка свободно в этой школе. Там тоже был конфликт с охранником, но как-то легче решилось. Видимо, репутация сыграла роль. Суть в том, что я все-таки добился того, что тротуар вдоль 5-й школы сделали, огородили, поставили знаки, пешеходные переходы, и дети могут безопасно теперь ходить. И не надо им лазить через забор школы. Вот это мои достижения. Ну, а поведение директора вы можете оценить сами. Все. Если вам понравилась моя история, подписывайтесь, пишите комментарии, как бы вы поступили в этой ситуации.